Всем привет, с вами Михалыч. Сегодня расскажу, что надо делать, если у вас застучал стабилизатор в районе резинки, а резинок в наличии нет, под заказ, а ездить надо. Но в этой ситуации выход есть. Сейчас расскажу. Поехали. Поддомкрачиваем машину. Обе стороны надо поддомкратить, чтобы стабилизатор освободился и чтобы не было перекоса по стабилизатору. Отпускаем болты на хомуте стабилизатора. Вырезаем по размеру резиночки кусочек толстой резины. Приподнимаем стабилизатор и под резинку снизу подсовываем эту резиночку. И зажимаем обратно. Из опыта могу сказать, такой способ восстановления работает 1050, не меньше. Если срочно надо отремонтировать и уехать, таким способом можно быстро устранить стучок в стабилизаторе и двигаться дальше. Этот метод также само годится и для заднего стабилизатора. Так же само по размеру резинки кусочек толстенькой резины вырезаешь, между резинкой и балкой подставляешь, сожимаешь, и стук уходит. Так что, кому понравилось, пользуйтесь. Всем удачи.